Не кусает? Нет, он не кусает. Здорово. Только не так близко. А. Подальше. Вот так? Да, вот так. Здорово. Может, и 5 минут. Вот так что ли? Да. Ох ты. И как зовут его? Паша. Паша. Приятно, да, что-то интересно. Не хотите прийти к нам на бесплатные занятия по программированию? Когда? Каждую субботу в 12 на вот здесь, вот на Пескунова 59. Я могу... Сколько вам лет? 300. А большой тоже есть? Да, А там большой тоже есть, да? Это его ребенок? Можете сказать какую-то команду. Например, лежать, сидеть. Сами придумали. Сидеть. Китайский робот. Для наших Сидеть. О, сидеть. Вставай. О, лежат. О, понимает. Дай Обалдеть. лапу, Джим, на счастье. Больно? Не, вот это вот так. А, понятно. Ну-ка, давай еще раз. Дай лапу. Вот так, да.